Сегодня 2 июня 2018 года. Вот у меня лодочка RTR Pro 385 и Yamaha 9.9. Вот лендера вылезла вот так вот. Сегодня первый день. Надуваем лодку, обкатываем мотор. Все новое, с нуля. Настроение хорошее. Все, поехали. Вот такая вот лодочка RTR Pro. Две сумочки, стрингера, кстати, без чехла. Я не знаю почему. В общем, не было в магазине. Я последнюю лодку брал с бешеной скидкой зимой. Это полгода назад, сейчас будем надувать, пробовать. Вот такая огромная сумочка. Вот, с самой лодкой и стрингера с полом жестким. Вот. Лендер влезла, ну как сказать, там сверху можно вещей было накидать, но у меня спереди бак. Вот, и выходи. Сейчас буду пробовать лодку и мотор. Ну все, в общем, собрала лодку RTR Pro 385, повесил мотор Yamaha 9.9. Вот, значит, саму лодку надувать вообще не сложно, но, блин, собирать по елу это просто жесть. В гараже собрал за 5 минут, здесь я собирал, я не знаю, вот надувал, наверное, минут 20. По елу собирал час, вот если мужики тут не помогли рядом. Вот. Здесь строителей позвал 2 человек, они мне, слава богу, как бы оказали помощь. Одному собирать где-то в лесополосе, не знаю, у речки, ну, блин, мужики, это вообще тяжело. Кто-то, может быть, подскажет, как это лучше делать, не знаю, но с жесткими поелами это просто жизнь полная. Вот, сейчас буду заводить новенький мотор Yamaha, пробовать его, как он здесь, обкатывать. В общем, лодка такая вот, не знаю, сейчас на воду спустим, посмотрим, как чего. Но, честно говоря, собирать этот пол, это просто жесть. В Чоре на реке бежут оленеводы и рыбаки. На лодке RTR Pro 385. И обкатывал моторчик. Yamaha 9.9. Сейчас нужно будет ездить 3000 оборотов, полхода. Вот такая красота у нас 1 июня, 2 июня, то есть вчера было 1 июня, родилась племянница, вчера, конечно, отдохнули хорошо, вот, и экология тут у меня, пока еще думаю, куда приспособить, но пока сделано, есть все показывает, скорость показывает, глубину, а больше нахрен ничего не надо. Рыбы тут и так много. Так, ну что, выходим на глиссер, на обкатке. Ребят, под своей подпиской вы меня поддержите, я буду снимать новые видео.